Добрый день, дорогие друзья! Значит, сегодня мы с вами рисуем натюрморт. Это будет у нас главный предмет, вот такой вот металлический чайник. Мы поразбираем с вами принципы изображения металла. Они в чем-то похожи очень на принципы изображения стекла, но есть тоже и свои отличия. То есть я немножко в этой работе скомбинирую изображение вот этого чайника, к которому я внизу пририсую вот здесь вот эту драпировочку. И кое-где еще у нас будут цветочки, а фон у нас будет светлый. Потому что перед этим вот натюрморт, который был, там фон был темный, а здесь темный, наоборот, предмет на светлом фоне. Значит, и вот мы начинаем чайничек рисовать. У него такая интересная форма. Значит, нижняя часть похожа на овал. Вот эта часть похожа на прямоугольник, а здесь вот несколько таких трапеций, которые друг к другу подцепляются. Тут каплевидная форма, носик и ручка. Значит, вот если посчитать, то есть у нас все начинается, конечно же, с отметок. То есть вот здесь вот примерно где-то у меня будет находиться чайник. Сильно его не надо увеличивать. Даже можно его вот сделать чуть-чуть поменьше, чем он у меня будет на рисунке. Лист у меня А4, и вы не должны брать листы для вот этих ваших заданий меньше А4 формата. Вот больше можно, можете на А3 сделать, но на А5 делать не нужно. Так, значит, мы считаем, сколько раз умещается вот эта вот крышка вместе вот с этой пимпочкой в высоту чайника. Раз, два, где-то 2,5 примерно, да? То есть крышка, она достаточно такая высокая. И начинаем с силуэта, то есть какой-то некий силуэт, очень-очень слабенькими такими линиями мы намечаем. Значит, есть такое стереотипное мышление, что дети обычно рисуют, когда какие-то чайники, да, которые внизу широкие, а вверху более узкие, они из них начинают делать какие-то вот такие вот восточные вазы, да, то есть очень сильно сужать верхнюю часть и расширять нижнюю. Вот этого делать не надо. Смотрите на пропорции конкретного вот этого предмета, какие они. То есть вы, вот я сейчас примеряюсь, да, то есть этот процесс, он такой совершенно естественный, что вы примеряете силуэт, начинаем рисовать с силуэта. Вот я вижу, например, что узковато слишком горлышко, расширяю его побольше. Значит, эллипсов тут никаких у нас не будет, потому что у нас этот предмет чисто просто вид сбоку. Это вообще работа, вот нашла я у себя сделана, она каким-то пастозным материалом или маслом, скорее всего маслом, на масло больше всего это похоже, а может быть акрил, не знаю. Так. А мы ее как бы в акварель переведем, просто мне этот чайник очень понравился в том плане, что он очень такой контрастный, прям хорошо можно на его примере разобрать, как рисовать металл. То есть еще раз, верхняя часть, она вот такая вот похожа на прямоугольник. Здесь вот еще тоже трапеция есть, какое-то расширение небольшое такое. Значит, капелька. Обязательно осевую линию нарисуйте, хотя у вас и нет эллипсов, да, потому что нету раскрытия вот этих окружностей из-за того, что предмет сбоку изображен. Но осевую линию сделать надо обязательно. Вот стеклянную бутылочку вы рисовали по фотографии, там некоторым ребятам мне пришлось снизить оценки просто из-за того, что они не смогли сделать предмет симметричным, то есть он весь какой-то кривой. Вот для этих уровней вы смотрите, сколько вот эта трапеция место занимает. Крышка высокая, то есть не надо тоже ее сплющивать сильно. Крышечка высокенькая такая. Вот, и пользуясь осевой линией, вы смотрите, где какие пропорции. Обе половинки, вот эти правая и левая, они должны быть совершенно одинаковые. То есть постарайтесь, чтобы максимально похожим. Вот это вот место, посмотрите, как вот оно соприкасается. Здесь вот так вот крышечка идет, да, и тут еще вот так вот отгибается уголочек верхней части этого чайничка. Значит, тоже у нас будет сегодня не сильно цветная работа, ограниченная палитра, то есть, чтобы вы не запутывались сильно в этих пятнах, я всего 8 пигментов буду использовать. Видите, да, я сейчас вам чуть позже еще о них расскажу.
Вот, ручку можно не строить, как обычно мы ее строим через эллипсы, а просто вот нарисовать ее форму. То есть главное в правильном месте прикрепить. Когда вы рисуете носик, да, вот при рисовании носика часто у детей бывает такая проблема, что они берут и его делают очень длинным каким-то и наклоняют в сторону вот так вот. Не знаю почему. Вы когда носик рисуете, вы обращаете, когда вы рисуете носик, обращайте внимание на вот это вот место между телом чайника и носиком. Вот эта вот форма называется негативное пространство. То есть сам носик это позитивное пространство, а вот эта дырочка и вот эта дырочка, да, между ручкой и носиком негативное пространство. Или еще это может называться форма и контрформа. Так вот это вот негативное пространство, этот промежуток между носиком и чайником, он тоже имеет форму. И вот она точно не такая, а она... Сейчас покажу. У меня, кстати, еще есть вот такой вот инструмент, такой воротничок от старой курточки, да. То есть у вас у всех нечто подобное должно быть. То есть очень удобно крошечки стряхивать им. То есть где-то он у вас тут рядышком должен всегда лежать. Вот, сегодня сказочка будет длинная. Длинное видео получится. Может быть, даже самое длинное из всех, которые будут в этом году, потому что такое количество вот этих всех мелких пятнышек, конечно, за полчаса, за час мы не нарисуем. Тут все это надо будет поразбирать. Носик заканчивается на одном уровне вот с этой вот линией примерно. Посмотрите, какая форма у этого носика, как он сужается к верхней своей части. Дальше мы рисуем ручку, то есть где-то она вот здесь вот крепится, да, у нас. Ручка тут еще такая двойная, это мне неудобно рисовать, мешает тоновая вот эта вот шкала цветовая, которая не высохла еще. Ручка двойная, то есть из двух металлических пластин она состоит. Вот в этом месте, где внутренняя часть ручки перекручивается на внешнюю, как обычно, вот в этом месте самая узкая должна быть часть на ручке. На вот это негативное пространство тоже между ручкой и чайником вы должны смотреть, когда вы рисуете чайник. Вот куда он приходит. То есть здесь он еще как-то сужается, тут еще какой-то шурупик есть, какая-то деталька маленькая. То есть здесь фон у нас будет очень простой. То есть мы его локальными всякими пятнами цветовыми зальем. Вот маленький эскизичек я сделала примерно, что будет чайник, тряпочка от этой драпировки, цветочки. Ну и фон даже я посветлее сделаю, потому что тут немножко серого слишком много. То есть я подобрала вот минимальное количество пигментов, чтобы было проще, и в то же время, что элемент живописности какой-то все равно будет присутствовать. Значит, тут вот сложность в том, что лучше бы все-таки показать нам толщину вот этой вот ручки. Все-таки как-то ее надо сделать, показать. И там еще вот одна пластиночка есть. Еще одна такая пластиночка. Вот это место, там, где внутренняя часть ручки на видимую вот эту вот наружную перекручивается, да, то есть в этом месте должна быть ручка самая тонкая. То есть она прям практически в точку превращается в этом месте. И под вот этой частью ручки даже можно ручку пошире сделать еще. У нас будет с вами хвостик волшебный. То есть не размазывается ничего. Но это с простым карандашом вот этот инструмент нам нужен. А, допустим, когда пастелью вы рисуете, там вот это вот никак не пройдет. То есть это нужно уже только сдувать или каким-то феном, или просто дуть на свою работу. Так, дальше что мы делаем? Дальше мы намечаем вот эту драпировочку. Значит, у нас было до этого задание с видами складок, но здесь вот, если мы смотрим на эту драпировочку, мы как бы и не можем сказать, что на конкретные какие-то эти складки похожи, складки голубой драпировки, но все равно какая-то связь есть. Сейчас мы об этом поговорим более подробно. То есть сначала я вот эту линию копирую, какие тут всякие разные холмики такие есть. Значит, вот эта складочка, она, ну, что-то такое напоминает, не то конус, не то цилиндр, все равно. Просто здесь она
петелькой вот такой вот заворачивается еще. Эта складочка, она какая-то плосковатая, сложно ее к какому-либо виду складки отнести. Ну, может быть, отдаленно цилиндр напоминает она. Вот эта складочка, она больше всего, наверное, похожа на какой-то конус, на какую-то трапецию. Здесь она вот так вот загибается у нас. То есть это поворачивается наружная часть, внутренней части кусочек. Здесь опять наружной части кусочек и внутренней части кусочек. И здесь мы сделаем какую-нибудь тоже складочку, которая вот так вот у нас будет заканчиваться. Тут придется мне вот этот кусочек придумать. Тут у нас будет столик. Можно во фронтальной перспективе его нарисовать, потому что тут его фактически фрагмент этого столика, только будет толщина этого столика. А здесь мы нарисуем, допустим, может быть 2-3 цветочка, которые вот здесь вот лежат на столе. Это яблоньки, цветочки, просто пока кругляшочками такими. Наметьте их и там пару-тройку листиков. Листики вы уже учились в разных других заданиях рисовать. Можно здесь еще цветочки нарисовать. Парочку каких-нибудь цветочков с листиками. Там 1-2 маленьких листика. Вот. И дальше, значит, поскольку у нас металлический предмет состоит из пятен, ну вот поняли, да, принцип вы, что все равно как бы отдаленно эта складочка похожа либо на конус, либо на цилиндр. Это похоже тоже на какой-то конус или цилиндр. И это тоже отдаленно на цилиндр. Но просто они плюс еще имеют всякие разные мятости. Такие. Вот. И дальше вы можете себе наметить. Будет очень хорошо, если вы карандашом себе наметите, где у вас какие пятна. Вот, когда вы рисуете стекло и металл, очень сложно вам, ну вот на момент, допустим, навыков, которые сейчас у вас есть, одновременно совсем работать с предметом, да, как это мог бы сделать опытный какой-то художник. Поэтому вы себе разделяйте, вот какие пятнышки есть вот в этой капельке, да, тут вот что-то беленькое, прям карту вот этих пятен сделайте, наметьте их границы себе, что здесь вот что-то серенькое, тут голубенькое, тут снова что-то серенькое, тут что-то серенькое, тут голубенькое, тут пятнышко. Тут вот такой вот слой. И потом, когда вы будете делать каждый кусочек, вы внимание концентрируете исключительно на этом кусочке, и больше вы никуда не смотрите. Только вот на тот кусочек, который вы делаете в определенный момент времени. Вы себе говорите, вот сейчас я буду делать капельку. Пока вы ее не сделали, вы не успокоились. Значит, здесь вот такие очень яркие блики есть. Раз пятно. Значит, когда будете намечать вот эту карту пятен, да, делать на предмете, то есть все вот эти пятна прорисовывать, конечно, учитывая то, что вы акварелью все это собираетесь рисовать. Если вам линия, кстати, мешает осевая, вы ее после того, как предмет вы построили, вы ее можете стереть. То есть она уже особо не нужна тут никому. Вот этим предметом, да, тоже как бы вот сильно тереть нельзя, то есть легко кончиками вот этого меха, чем он длиннее, тем лучше. Лучше, конечно, всего какие-то виды меха натурального и пушистого. И такие помпоны продаются. Здесь вот такое пятнышко есть. Пятнышки, вот весь носик, он такой полосатый. И вы прямо тоненькими линиями можете показать. Вот здесь вот, допустим, какая-то серо-зеленая полоска, потом белая, потом голубая полоска. Здесь вдоль чайника полоска идет. Что у нас тут интересненького? Тут вот блики такие. Один блик квадратненький по форме чайника, другой треугольненький блик. Потом идет вот такая полоса. Так, я сейчас вот это вот пониже еще сдвину, чтобы у меня места было больше для нижней части чайника. Ну вот, в общем, тут придется посидеть вам. А потом еще металлический предмет нарисовать по фотографии или с натуры можно. Тут вот эта вот ручка, я так понимаю, отражается. Тут вот какой-то черный треугольник. Все формы, все вот эти вот пятна, из которых чайник состоит, да, то есть они либо похожи на какие-то формы геометрические, либо, если они не похожи ни на какие геометрические формы, то тогда включайте ассоциативное мышление,
И смотрите, на какую форму похоже какое пятно. Здесь вот волна какая-то такая двойная идет, тут еще какая-то петля. Ну, в общем, чем точнее вы это все скопируете, тем лучше. Здесь вокруг этого квадрата сначала идет какая-то полоса охристая. Чайник, конечно, больше всего времени у нас займет в этом задании. Но это стоит того. Вот здесь вот много всяких пятнышек. Вы прямо можете наметить их беленькое, какое-то рыженькое, снова беленькое, рыженькое. Ну вот, и в принципе можно уже начинать красить. Значит, какие у нас пигменты? Значит, я буду использовать два вида охры посветлее, то есть вот посветлее, вот потемнее. Потом у меня такой средний по тону коричнево-красный, вот он темно-коричневый, который очень близок вообще к черному, такой какой-то черно-серо-коричневый, черный, как таковой. Черного я буду мало очень использовать, только в самых темных местах. Потом ультрамарин и бирюзовый цвет, а также зеленый травяной для листиков, потому что тут некоторое количество листиков у нас есть. Дальше, значит, вы можете пользоваться бумажной палитрой или пластиковой. Значит, либо бумажной, либо пластиковой палитрой вы можете пользоваться, как вам удобно. Кисточка примерно у меня 5-6 для предмета. То есть мы все равно, конечно же, с чайника начнем с вами работу нашу. Приготовьтесь, наберитесь терпения, будет очень красиво, я думаю. И потом, когда в классе мы встретимся на следующий год, и я поставлю, допустим, какой-то натюрморт с металлическим предметом, например, вы уже будете опытными в этом вопросе, и вам уже будет гораздо легче. Значит, сначала я пройдусь по всей работе, там, где вот это нужно, охристыми пигментами. Ну, начну пока с пластиковой палитрой работать. Значит, где они есть? Ну, вот здесь там какое-то пятнышко маленькое есть. Вот под эти все серо-зеленые, они такого непонятненького цвета, да, можно вот эту охру светлую, это вот эту вот сейчас охру я взяла, только что-то туда зелененькое попало, но в принципе мне это не мешает никак. Я уже на предыдущих видеоуроках показывала такой способ, когда вы в руках держите, по сути дела, две кисточки. Одной вы, допустим, наносите краску, да, а другой нерабочей рукой, в нерабочей руке, допустим, у вас приготовлена уже кисточка какая-то другая, просто влажная, и вы просто вот так вот меняете каждый раз. Так, и вот это вот мы обливаем. Так, тут я немножко про блики забыла за разговорами. Здесь вот блик еще есть у нас, да, даже два, поэтому я тут протру обратно все это место. То есть, в общем, я буду не по очереди работать с каждым, да, вот этим кусочком, с каждой частью чайника, а попытаюсь более одновременно это делать. То есть я сначала все охристые проложу, потом все голубые. Тут этот голубой и синий, он ближе к бирюзовому цвету. Просто у меня вот этот пигмент бирюзовый, он очень яркий. Может быть, у вас он какой-то не такой яркий будет. Поэтому я его еще смягчала немножко ультрамариновым. Вот. Значит, дальше что мы делаем? Вот здесь вот есть, вот везде, где охра просвечивает через вот эти серые, да, то есть в акварели лессировочные вот эти все приемы, они как раз дают эффект свечения. И вообще, в принципе, акварель — это техника такая очень светоносная, светится бумага через слой краски. Конечно же, это очень красиво. То есть там, где облить нужно и где не надо обливать, вы тоже как бы вот включаете голову, думаете тоже сами. Особенно, когда будете свой чайник рисовать с натуры или по фотографии. Здесь вот какие-то охристые моменты есть. Тут вот я не уверена, что надо обливать, но все-таки могу немножко такой еле-еле влажной кисточкой пройтись. Значит, здесь вот светлое пятно. Значит, сюда мы не заходим этой охрой. Тут вот можно охру потемнее вот эту использовать. То есть я вам прямо конкретные называю пигменты, какие вам нужны. Здесь вот все вот это можно залить, кроме вот этого пятнышка беленького.
Значит, вот это пятнышко, да, этот такой вот светлый участочек, видимо, стол, что ли, называется, не могу понять его. Кисточку полощем, отжимаем либо пальцами, либо об тряпочку и вытираем этот немножко край, обливаем его, чтобы он не был таким жестким. Да, в принципе, даже и вот эту часть, там, где черный у нас будет, ее тоже можно пролессировать охристом. Где еще охра у нас есть? Вот под всеми вот этими вот делами, да, под вот этой темной частью чайника тоже можно охры налить. По сути дела, все охристое. Вот смотрите, какая вам охра больше понравится, или какая-то более темная, такая красноватая, но лучше, чтобы она была ближе к желтому, чем к красному. Вот сами себе задаете вопросы, сами с собой разговариваете в процессе работы. А вот в ручке, например, есть что-то охристое, надо туда что-то охристое добавлять. Здесь вот есть, в принципе, охристые моменты. Здесь вот что-то такое, нечто охристое немножко есть. Вот здесь под этим серым пятном прямо видно, как охра просвечивает. Здесь четкий край у этого пятна, поэтому я его не обливаю. Дальше, пока это все сохнет, значит, поскольку тряпочка голубая, я ее голубым цветом сейчас залью. Подложку такую сделаю, по которой потом сверху я нарисую тени. Можно с теней начинать, сначала тени прокрывать, да, а потом сверху собственный цвет. Такой тоже способ есть. И в какой-нибудь работе мы обязательно этот способ попробуем. То есть просто я всю тряпочку внутри, подводя эту воду к границам тряпочки, ну, даже если за границу где-то я выйду тряпочки, ничего страшного, водичкой смачиваю. И потом, значит, вот у меня этот цвет, который бирюзовый, он из коробочки Сонет у меня. Он очень такой кислотный, прям ядрененький такой, поэтому я могу в него что-то добавить. Если я в него коричневый добавлю, он немножко зеленоватым станет. Мне вот это как бы этого не очень хочется. Поэтому можно молекулы черного его немножечко сделать посложнее. И наносим, ну это вот то, что по мокрому, да, подложку по мокрому. И в этой подложке можно немножко с оттенками с какими-то поиграть. Даже если у вас тряпочка, когда вы будете делать эту голубую подложку, выплывет за границы, ничего страшного, там ее все будет темное окружать, и вы потом темный фон четко к ней подведете. То есть где-то вот бирюзовые пигменты ввожу, где-то прямо вот такие ультрамариновые более. Пусть это потом высохнет. Главное, вы вот этот этап, главное его не перетемняйте сильно. Вот так, условненько, да. И чтобы была связь с теплыми в тряпочке оттенками, можно где-то еще и этим охристым цветом воспользоваться. То есть чуть-чуть где-то туда охристого влить, но только немного. Вот, главное не перетемнить и сильно пестрым это все не сделать. Здесь вот мы будем темно-коричневые всякие лессировать, и под ними можно сделать слой охры, чтобы она потом светилась через коричневый. Это красиво будет. Тем временем, пока у нас чайничек сохнет, пока мы вот этими всеми делами занимаемся, значит, охру только не берите сильно ядовитую. Если у вас в вашей коробочке, там у всех в основном профессиональные краски, но у некоторых есть непрофессиональные, там медовые, всякие разные другие. Если у вас охра очень такая яркая, близкая к желтому, вы в нее там одну молекулу коричневенького или одну молекулу черненького. Охра с черным зеленоватый цвет будет. И даже на этом уровне тоже можно что-то сюда холодненького пролить, чтобы была связь. Значит, вот эти вот цветочки, для цветочков я предлагаю для листиков их сделать желтый, вернее охру плюс зеленый, какой-то такой салатовый сложный цвет, их залессировать вот этим салатовым цветом.
Даже если они немножко с фоном растекутся, ничего вообще страшного не произойдет у нас. Вот, а сами цветочки, там в тенях они какие-то серо-голубые, серо-голубой цвет. И больше всего для того, чтобы такой цвет создать, видите, я лепесточков еще даже не намечала никаких. Для цветочков, для теневых участков берем ультрамарин и немножко с коричневым каким-то смешиваем, например, вот с таким красно-коричневым или с темно-коричневым. И очень-очень легко, где-то там одну половинку, какие-то участки каждого цветочка можете тоже сделать. А какие-то части прямо оставьте белой бумагой, потому что цветы белые, да, и в акварели самые светлые предметы мы оставляем, конечно же, так, здесь вот я цветочек один закрыла, но это не страшно. То есть если я не хочу, чтобы границы этих теневых пятнышек, которые на цветочках были у меня жесткими, то есть я могу их тоже облить слегка. И здесь вот сейчас вот у нас крышечка уже подсохла, и можно уже начинать работу. Кстати говоря, здесь тоже можно охрой все это залить, какой-то охрой. Может быть, даже с добавлением коричневого сразу, красно-коричневого. Потому что здесь за тряпочкой все у нас будет темненькое. Вот, и пусть это все у нас сохнет спокойненько. Такая вот предварительная работа. Значит, я вообще не могу, ну, вы уже знаете, наверное, да, кто у меня давно учится, я очень сильно не люблю тонкие кисточки. Я вообще не люблю рисовать, стараюсь даже крупные, то есть мелкие, наоборот, какие-то пятна цветовые делать большими кисточками, ну, или средними, у которых есть тонкий рисующий конец. Все-таки для работы с мелкими деталями я считаю, что больше, может быть, даже вот бумажная палитра подойдет. Значит, я буду добавлять в свой яркий такой бирюзовый молекулу черненького немножко, чтобы он не такой был термоядерный. И дальше я прохожусь по чайнику. Господи, когда у меня это высохнет все, чтобы я могла сюда руку положить. Вроде уже можно. Так, значит, себе задаем вопрос. В каждой части чайника, где есть у нас бирюзовые. Допустим, вот в этой капельке, да, в этой пимпочке. Вот у нас раз бирюзовый, да, но все-таки я вот, видите, взяла маленькую кисточку. И сразу же влажной кисточкой, другой кисточкой, чтобы с этой кисточкой не смывать пигмента, где-то, может быть, я могу край этого пятнышка сделать более мягким. Или даже выбрать лишний бирюзовый, который у меня тут получился. Потом здесь вот это вот пятнышко у меня бирюзовенькое тоже, да. Ну, я этот цвет воспринимаю как бирюзовый. Может быть, кто-то его видит иначе. Ближе все-таки к бирюзовому, чем к какому-то такому ультрамариновому. С этой стороны у бирюзового пятнышка резкий край, потому что тут блик вот этот беленький будет еще у меня, да. А с этой стороны плавный краешек. Вот кисточка хорошая. То есть вот эта кисточка, ну, прям для самых маленьких деталей, что-то вот здесь там в районе ручки, пимпочку можно порисовать, какие-то совсем малюсенькие пятна. Дальше, здесь вот у нас будет темный, но пока темно вот этот серо-коричневый, да, пока его нет, я наливаю пятнышко бирюзового. У вас может бирюзовый не такой яркий, как у меня, вы можете к нему черный и не добавлять. Все-таки тут бирюзовый очень красиво, такой вот голубой работает цвет, поэтому сильно его грязным не делайте. Вот я могу параллельно даже сразу два бирюзовых пятна, и на вот этой ступеньке, вот эта крышка вся, она похожа на какая-то ступенчатая вся, да. То есть и вот эти вот пятна, два, их с двух сторон, по сути дела, мы должны облить водой. С этой стороны обливаем. Вот таким образом. И с этой стороны обливаем. И с
этой стороны обливаем. Здесь не обливаем, потому что там у нас блик с четким таким. Прям сюда мы потом еще третьим этапом будем делать. Первый этап у нас желтые пятна, потом бирюзовые пятна, а последний этап это вот эти вот все серо-коричневые и черные пятна. Здесь у нас нету, по сути дела, ничего бирюзового, да, мы его и не делаем. Здесь вот очень маленькие такие блики на первой и второй ступеньке есть. Вы их постарайтесь не закрасить. Если вдруг вы их закрасите, ничего страшного, потом возьмете белила и белила титановые, гуашевые. И сделайте такие там 2-3 точки буквально. Ничего страшненького. Так вот сделаем. То есть это пока еще у нас тоже не конец. То есть я вам советую повторять вот в этом уроке, видеоуроке, все за мной. Значит, я очень хорошо вижу по работам, я это уже говорила. Ребенок работал с видеоуроком или он что-то там свое рисовал. И даже если он смотрел какие-то фрагменты, а не полностью все, то сразу видно, какие именно он фрагменты смотрел, а какие именно не смотрел. Поэтому, если вы хотите кого-то обмануть, то у вас ничего не получится. Делайте все по-честному. Вот под это пятно я вижу, что там тоже что-то такое бирюзовое просвечивает через серо-коричневый. Солнышко зашло у нас. Очень жаль, что есть такая зависимость. У видеоблогера есть зависимость от солнышка. А рисовать, конечно, надо при естественном освещении. И я никому не советую рисовать, тем более, когда сейчас у вас столько времени свободного. Но мне так кажется, что вы очень даже свободные, ребятки. Школы освободились уже. Рисуйте при дневном освещении. Значит, вот это пятнышко голубенькое. Дальше у нас здесь беленькое пятнышко. Если вам сложно как бы держать его размер, то вы вот его как-то очень-очень бледненько очертите. Потом идет голубое пятнышко. Вот так, от светлого к темному. В акварели чаще всего мы от светлого к темному работаем, а в гуаше мы работаем наоборот, от темного к светлому, если речь идет о послойном каком-то письме. Значит, вот так сделали. С этой стороны сразу все облили. И здесь тоже облили, чтобы плавный был переход к светлым участкам, которые у нас белой бумагой остаются. И для темного мы смешиваем, я возьму бирюзовый с синим, немножечко с таким ультрамариновым, да, и одну молекулу черненького, чтобы, ну и концентрация краски, конечно, для темного пятна чуть меньше берем воды и чуть больше концентрацию краски делаем. И вот оно плавно одно в другое у нас втекает. Здесь четкий край с этой стороны, тут мягкий край. Оно, когда высыхает, видите, да, что происходит? Конечно, оно еще цвет меняет у нас, поэтому приходится иногда что-то лессировать, и это совершенно нормальная ситуация. Так, дальше смотрим, где у нас, что у нас на ручке будет темненького. То есть пока пятно сырое, вот я вижу, да, что когда оно высохнет, оно будет не такого цвета, как мне надо, поэтому я беру и вот это одно из самых темных синих пятен, вообще самое темное на чайнике, да, прям потемнее его делаю сразу. Значит, долго стараюсь не возить, чтобы не было замученности, чтобы свежесть сохранялась у нас. Дальше, тут на ручке какие-то полупрозрачные такие, да, то есть вот видите, кисточка у меня какая, да, у меня не маленькая. То есть я вот пробовала вот такой кисточкой рисовать, мне неудобно. Если есть тоненький конец у кисти, то она может даже очень крупная быть. И вы всегда регулируете этот момент. Здесь вот что-то такое голубенькое немножко есть. Вот, когда вы будете свой чайник рисовать, вы можете вот этим способом пользоваться, которым я пользуюсь, да, то есть по очереди слоями накладывать вот эти вот цветовые сочетания, либо можете
идти более простым путем, но более медленным. Сначала, ну, по очереди делайте каждую часть. Сначала там носик сделали, потом какую-то часть одну крышечки, потом другую часть крышечки. И вот так вот пошли по очереди, да. Для вас, я думаю, что это будет чуть-чуть проще. И вот теперь мы можем, в принципе, так, вот здесь вот еще какое-то пятнышко, мы можем приступать к темным местам нашего чайника. Закладывать их начинать. Здесь у нас тем временем все высыхает. Ну вот, значит, для пимпочки все-таки я возьму кисточку поменьше. Это у меня 3. Вот меньше 3 в этом задании, ну вот если про рублев кисточки говорить, про их размеры, а размеры у разных фирм, как вы знаете, разные, то, значит, меньше 3 я тут кисточки не вижу. Но если у вас есть 2, тоже можно ей сделать. Значит, для всех темных вот этих мест у меня будет в основном 2 пигмента: коричневый, вот этот вот темно-коричневый, и черный. Больше тут ничего не надо. Тем более там подложки уже у нас желтые есть, которые тоже будут давать цвет. Вот смотрим на вот это, на этом, господи, на пимпочке какие у нас есть места темные. Вот такие. Кончик кисточки работает. Неважно, большой вы кисточкой, маленькой делаете. И каждое пятнышко вы вот так вот тщательно прорисовываете и любите. Прям каждое пятнышко любите. Здесь вот этот блик, он у меня будет, может быть, не белый, а немножко охристый, но это не страшно. Вот ничего не надо больше, кроме коричневого, темного и черного. И разные вариации в разных пропорциях. То в пользу коричневого, то в пользу черного. Все, дальше у меня уже кисточка побольше идет. Я не могу вообще. Ну, просто как бы привычки есть. Вот серо-коричневым голубую часть, ее темную часть еще лессирую. Тоже. Пользуюсь бумажной палитрой. Потому что я тут лучше на бумажной все-таки палитре вижу, какой цвет у меня намешивается. Значит, здесь вот пятнышко темненькое. Рука у меня упирается куда-то или мизинчиком, или вот этой вот всей частью упирается на стол. Рисую за столом. Сейчас вот я решила присесть, что мне не хочется сегодня стоя рисовать. Значит, здесь вдоль края тоже есть пятнышко темное. Ну, я его даже потолще сделаю, потому что у нас тут фон будет очень светлый. Тут вот такой вот треугольничек темненький. Вот это все темненькое. Тут главное про блики не забудьте. Блики тут очень важны. Значит, с этого краешка наливаем коричневенький, темненький, который, кстати говоря, переходит вот в этом месте в синий. То есть сразу нужно на кисточке поменять пигмент немножко. То есть вот это пятнышко темненькое. То есть 2 маленьких таких бличка здесь оставляем. Бирюзовенького подолью еще и снова оболью. Вот так вот сделаю. Если где-то вы видите перебор, вот здесь вот надо было мне облить все-таки края. Вот оно высыхает, помните, да, было какое темное в начале, то есть после того, как все высохнет, да, вот я сейчас чайник сделаю, перейду сюда, тут с этими драпировками, со всякими цветками, с фоном поработаю. В самом конце, когда чайник полностью высохнет, еще раз можно будет по чайнику пройтись. И все будет вообще у вас супер. Здесь вот налила до начала вот этого бирюзового пятна коричнево-черный, коричнево-серый, да,
Тут вот еще полосочки такие есть интересные. Я вам эту фотографию, конечно же, потом вместе с видеоуроком сброшу в беседу класса. Здесь вот прям самым кончиком кисточки проходим. Тут вот еще какая-то хохоряшечка. Тут какая-то хохоряшечка. Маленькая деталечка. И вот эту границу между коричневым и бирюзовым просто обливаем. То есть вот так работают в акварели эти слои. Очень красиво. У меня сейчас бумага хорошая. Кстати, она у меня кончается уже. Даже не знаю, как без нее жить. Придется идти в магазин. Говорят, магазины уже открыли. По крайней мере, Затея. Мне написали дети в беседу, что Затея уже работает. И в масках вход. Я вот пойду себе бумагу покупать на этой неделе. Осенний сон Палаццо. Я уже про нее вам говорила. И если у вас бумага куплена в других папках, да, вы все равно потом, когда у вас кончится ваша бумага, попробуйте однажды вот эту бумагу, про которую я говорю, «Осенний сон» фирмы Палаццо, акварельная бумага. Она очень плотная, очень такая шершавая, очень хорошо держит цветовое пятно. У меня даже тут была мысль, видите, да, я вот это вот место по желтому крашу серо-коричневым, и у меня просвечивает этот желтый, и получается такое красивое свечение. У меня даже мысль родилась такая тут внезапно, когда с детьми я увижусь в классе, дать им задание, чтобы они сделали какую-то маленькую работу, какое-нибудь одно и то же яблочко, малюсенький формат, там 10 на 10 сантиметров, нарисовали одно и то же на разной бумаге. Допустим, одно яблочко на бумаге плохой, которая только называется акварельной, а на самом деле просто как в вату в нее все проваливается и пятно высыхает, и совершенно не остается ничего ни от цвета. Ну вот представьте, вот есть такие виды бумаги, как если бы вы рисовали на вате. Взяли бы вот так кусок ваты, растянули, и на ней бы стали рисовать. Туда все проваливается, после высыхания цвета вообще не остается никакого. При этом на папке написана бумага для акварели. То есть она недостаточно плотная, недостаточно шершавая и не держит акварельное пятно. Это не есть хорошо. Второе яблочко, то есть, допустим, вы сделали первое яблочко на бумаге на ужасной, которая только название одно, что акварельное. Второе яблочко на хорошей просто бумаге сделали. А третье сделали на очень хорошей бумаге. Так вот, после этого опыта вам вообще не захочется покупать какую-то непонятную дешевую бумагу. Просто у вас образуется уже в хорошем смысле слова наркотическая зависимость от хорошей бумаги акварельной. Вот, видите, по вот этим желтым пятнам я заливаю. Здесь вот это вот пятно серо-коричневым цветом заливаю. Здесь вот это вот пятно такое, оно серо-коричневое, а в нем еще черно-коричневые полоски есть. Поэтому сначала, поскольку мы работаем от светлого к темному, да, мы сначала серо-коричневый цвет создаем. Ну, по сути, у меня вот такой пигмент, что он сам по себе уже серо-коричневый. Сколько там его нужно сделать концентрации, вы смотрите. То есть сначала вот такой вот серо-коричневый, все вот это, весь низ заливаем до вот этого голубого пятнышка. А когда это немножко подсохнет, по полу влажному сделаем полоски черные. И будет у нас вообще супер. Вот это место, оно более темное какое-то все, поэтому тут концентрация вот этого серо-черно-коричневого у нас должна быть больше. Ну, главное, чтобы у вас не стало тут все совсем черно-серым, то есть какой-то коричневый цвет должен тут как-то присутствовать. Здесь вот разобраться нужно с этими, конечно, пятнышками. Сильно такие мелкие всякие пятнышки вы можете кисточку поменьше взять. Это не возбраняется.
сложные участки, вы пока их не сделаете, вы не переходите никуда. Вот здесь вот видите, уже начинают подсыхать, поэтому я беру на кончик кисточки без большого количества воды, хорошую такую концентрацию черно-коричневого цвета, и вот эти полоски провожу. Вот как они сейчас растекутся, посмотрим, может еще их придется двигать. Они не совсем такие одинаковой толщины и не на одинаковом расстоянии друг от друга. Вот за этим тоже смотрите, то есть ритм, ритм и еще раз ритм. В любом вообще абсолютно виде изящных искусств ритм, он очень многое решает. Хоть вы возьмите танцы, хоть музыку, хоть изобразительное искусство. Вот, допустим, если сильно очень растеклось, но я прям вообще с большой концентрацией черного где-то могу еще раз провести так эти полосочки. А если между ними слишком сильно черный затек, я могу прополоскать кисточку, отжать ее и методом вытирания где-то эти полоски осветлить. Вот таким образом. Здесь, кстати, тоже нету прям совсем жесткого края между темным и вот этим голубым пятнышком. И тут тоже вокруг этого пятна нету жесткого края. Вот это все тоже обливаем изнутри. То есть эта работа, она, конечно, от вас потребует изящества какого-то в исполнении всех этих мелких пятен, терпения. В общем, я вам желаю терпения. Дальше вот это пятно, его сильно не надо перетемнять, но оно такое выглядит практически черно-коричневым. Прямо вот силуэт этих пятен, как вот оно тут вокруг ручки. Черное такое вот все идет. Сюда вот оно заходит даже. Потом оно переходит под ручкой вот в такие вот какие-то темные треугольники. Делайте с учетом того, что цвет высохнет, станет светлее. Видите, что? Вот я вот здесь такой же примерно цвет наливала, он высох и уже, конечно, отличается несколько. Здесь вот тоже за ручкой все темное. Вот у этих пятен, у них нету жесткого края, поэтому обливаем. Как обливаем? Кисточка повлажнее или посуше. Сами почувствуете в процессе работы. Тут вот беленькое пятнышко есть, его прямо оставить надо, то есть не нужно все закрывать. Вот это пятнышко, чтобы оно жестко сильно не смотрелось, чуть-чуть так смягчу. Даже когда оно высохло почти, чуть-чуть можно влажненькой кисточкой пройтись, чтобы было лучше. Здесь вот много каких-то серых оттенков, то есть можно сначала такой полупрозрачный серый залить по вот этому желтому, который там уже есть, да, а потом еще более темные места какие-то сделать. Или наоборот более светлый, вытереть что-то, допустим, кисточкой отжатой, где-то что-то облить, чтобы не было жесткого края. Пусть немножко подсохнет. Так, дальше смотрим, что тут у нас здесь, вот вокруг вот этого белого блика, что-то такое, нечто по охре можно серо-коричневым пролить, чтобы оно было не такое яркое. Так,
Здесь можно немножечко охрой облить. Ну, почти чайник уже у нас готов. Немножко совсем осталось. Здесь очень глубокое черно-коричневое пятно, побольше пигмента, поменьше воды. И наливаем, но не один черный цвет. Тут прямая линия, да, потому что драпировки нет, а тут у меня еще драпировочка, поэтому вот такая вот линия получается. Ну вот, и вот этот край немножко его как-то либо облить водой, либо чем-то таким прозрачно-охристым нужно, чтобы он не был все-таки совсем уже жестким. Вот этот вот край. Тут еще какая-то такая деталь, тут беленькая деталь. Пока у меня на кисточке вот этот цвет коричнево-черный, да, я могу сразу проработать детали носика. Это у нас, значит, вот здесь вот темненькая такая линия. Когда мы на охру его выкладываем, такая еле-еле заметная зеленоватость появляется. Все полоски старайтесь за одно движение делать руки. То есть вот я сделала, допустим, все полоски на чайнике, да, сразу. И теперь кое-где нужно смягчить. Тут смягчить, плавно сделать переход. Тут немножко смягчить. Тут наоборот. Значит, фон, поскольку будет весь светлый вокруг чайника, я даже немножко вот до самого конца, тут она не до самого конца эта линия, я ее до самого прям конца доведу, да еще и на кончике тоже потемнее сделаю цвет с вот таким вот, с бирюзовым. То есть нам важно, чтобы на светлом фоне носик выделялся, фон будет светлый у нас преимущественно. И осталась у нас ручка. Что тут еще у нас осталось? Вокруг ручки и на ручке. То есть практически готовый у нас чайничек. Значит, ручка преимущественно у нас вот эти желтые, голубые сделаны, да. Тут темно-коричнево-черные пятна в основном осталось сделать. Сейчас посмотрим. Значит, вот эту часть я пока не трогаю, потому что она высохнуть должна. Вот эта пластинка, которая под основной частью ручки, да, смотрим, что на ней есть темненького. Тут вы можете очень тоненькую кисточку взять для того, чтобы вот эту толщину ручки обвести. Она практически везде вот выглядит такой светлой полосой, обведенной темными какими-то линиями. Только внизу вот только эта толщина исчезает, а так ее видно очень хорошо. Здесь вот это вот темненькое пятнышко. Которая тут с одной стороны можно водичкой с молекулой охры пролить, да, с одной стороны водичкой с молекулой охры облить, чтобы оно мягко так распустилось, а с другой стороны водичкой с небольшим количеством бирюзового цвета облить. Еще какая-то полоса. И вот здесь вот какие-то охристые. То есть вот если охру вот такую темную с бирюзовым смешать, это что-то будет вот такое зеленоватое как раз. Какая-то некая зеленоватость присутствует вот здесь. То есть обогатим палитру немножко этого чайника таким образом.
добавив зеленый. А здесь вот у нас такое пятнышко, а тут коричневый. Может быть, я что-то сегодня вообще вот этот цвет, но он у меня на фоне будет коричнево-красный, вот этот вот среднего тона коричнево-красный будет присутствовать в фоне. Ну вот здесь вот немножко его можно добавить. Что-то здесь такое есть. Ну вот, в общем, чайник готов. Так, вот здесь пусть высохнет все у нас. Значит, какие-то еще вещи не забывайте, да, что можно гуашью потом исправить. Только гуашь, если вы будете с ней работать и что-то ею исправлять, обязательно ее плотно укладывать. Сейчас будем делать ткань. Значит, мы намешиваем бирюзовый. Я буду смешивать с черным, потому что если я вот с каким-то коричневым смешиваю, мне не нравится какой-то зеленоватый, хотя, в принципе, немножко зеленоватый приобретает оттенок.